Добрый день, доброе утро, добрый вечер. Это осталось с ночи. Сейчас мы попробуем засунуть туда мокрые дрова. Веточки. Где папа? Папа пошел на улицу. А можно? Угу. Давай помыть. Вот такой вот. Все, мам. Очень нравится печка тем, хоть это и сложный процесс, нравится тем, что в ней шумит огонь. Он так здорово это делает. И приятно, и тепло. И еще, значит, у меня есть целое ведро удобрения. Это древесная зола. Потому что у меня есть деревья. Я хочу их удобрить. Хотя и под растения тоже можно. Но сейчас зима, золы много. Можно и деревья удобрить. Вот дрова. Что у нас здесь? Значит, вот это акация. Угу. Горит отлично. Вот это грецкий орех. Вот с такой корой. Есть еще глядите. Смотрим. Нет. Нет, уже здесь акация. Вот сухая глядичья. Отличные дрова. Такой микс. Грецкий орех, глядичья, акация. Почему-то холодно стало. Январь. Всех с Новыми годами. Да, вот глядичья. Это тоненькая ветка. Вот такие вот острые колючки. Печку топить сложно, но это вообще, это непередаваемое чувство костра в доме. Всем хорошего настроения.